Здравствуйте! Приветствую вас на канале «Здоровая жизнь». Итак, я хочу рассказать о заболеваниях, которые сейчас процветают в нашей стране. Практически все заболевания сейчас связаны, простудные заболевания, связаны с заболеваниями желудочно-кишечного тракта. Сейчас даже заболевания, связанные со спиной, с болями в спине, назначают омепразол. Почему? Потому что на данный момент простудные заболевания, в том числе коронавирус, всегда практически осложняется проблемой с пищеводом и желудком. Поэтому, дорогие мои, при кашле, особенно у детей, надо две вещи: антигистаминные и детям старше 14 лет омепразол, младше 14 лет фосфолюгиль. Объясняю. До 1978 года о гриппе никто не слышал. Были пневмонии, различные заболевания, связанные с бактериальной сферой. Благодаря огромному, так сказать, усилию наших врачей и системе прививок, бактериальные заболевания ушли и сошли на нет. Наступили времена вирусов. Вирусы властвовали практически до 2015 года. И вдруг, откуда ни возьмись, появилось желудочно-кишечные заболевания. Даже у детей всем известны ротавирусные инфекции. Ротавирусная инфекция вызвана уже как раз другими заболеваниями, даже не вирусами. Спирулина и спирохета. И сейчас коронавирус начал процветать. Грипп отошел на второй план. Почему? Потому что прекрасно поставленная работа борьбы с гриппом. Прививки от гриппа, и все, в стране практически нет гриппа. Теперь коронавирус. Коронавирус всегда ударяет по желудочному и кишечному тракту. Поэтому бороться надо с ним. И когда у ребенка начинается сухой непродуктивный кашель, знайте, это проблема пищевода. Потому что когда пищевод начинает заболевать и появляется изжога, неприятное ощущение во рту, кислота, это проблема пищевода. А когда кислота забрасывается в пищевод, соответственно, раздражаются слизистые и начинается рефлекторный грудной кашель, подкашливание. И мы все лечим бесполезно этот кашель. Хватит. Омепразол, антигистаминное, и все. Даже тот же самый горло, которое годами мы лечили, и годами получалось его вылечить с помощью спреев, таблеток и прочее, сейчас не лечится. Потому что заболевание начинается с малого таза. Надо продавить малый таз. Итак, лечение детей – это антигистаминное и фосфолюгиль. Доброго дня!